Я з України, я Українка, вітаю вас. Сейчас немножко расскажу, у меня дела. Добрий ранок. Так, девчонки, хотелось начать видео, конечно, сегодня с радостных новостей, но что у меня начался новый цикл, и мы идем дальше, но пока, к сожалению, нет. Сегодня у меня по календарику 31 день цикла. Фух, так, бегу, у нас такой снегопад, руки без перчаток, потому что я держу камеру. Так, хотела что сказать, 31 день цикла. Сегодня ночью просыпался от того, что низ животика болел. Вчера днем правый яичник у меня побаливал. Ну, такое, знаете, ощущение, как вот перед месячными, но не знаю, пока еще ничего не было, поэтому жду. Думаю, может, сегодня на работе придет, и я вам вечером отпишусь, что у меня начался новый цикл, мы входим в программу. Очень-очень на это надеюсь. Держите за меня кулачки. Уже хочется начать, чтобы... Ну, уже двинуться дальше хочется. Ну, просто тоже 31 день цикла как-то тоже занадто. Вот. Ой! Скользко. Ой! Очень скользко. Не знаю, бля. Бегу, очень сильно опаздываю на маршруточку на свою. Да, девчонки, там был вопрос по поводу работы. Да, очень сильно перемерзаю. Ну, перемерзала, потому что сейчас уже плюнула на все. Одеваюсь и прям в торговом зале хожу уже в курточке, в зимних сапогах. И так, в принципе, нормально. Так тепло. Когда воздушная тревога, все маркет покидают, и сотрудники, и покупатели. Вот. И у нас такие стоят типа буржуйки, мы греемся. Ну и поворачиваемся вокруг, как шашлычок, так. И, в принципе, все тепло и хорошо. Вот. Фух. Поэтому, в принципе, нормально. Но если будет холодно, я не буду справляться, то... Ну, мне муж... Мы даже это не обсуждали. Муж сразу сказал, если будет холодно, ты уходишь с работы. Это если бы у предыдущей работы говорили, может быть, еще какой-то... Можно было вести какие-то разговоры, что-то думать, потому что была очень хорошая зарплата. Сейчас оно вообще того не стоит. Копейки, а не зарплата у меня. Вот. Скажем так, не зарплата, а так. Приятное времяпрепровождение. У меня очень хороший коллектив. Вот. Да и все. О, уже снова маршрутка появилась. Возобновили маршрут еще какой-то. Вот, так сейчас глянем время. О, отлично, успеваю на маршруточку. Вот пока светофор красный, я вам хочу договорить. Все, девчонки, из новостей пока новый цикл не начался. Будет маленькое, коротенькое видео на 3-4 минутки. Все, обнимаю, целую, берегите себя.